Вопрос от Александра. Как вы считаете, почему японцы готовы подписать мирный договор с Россией без всяких условий, при этом понимая, что островов им не видать как своих ушей? Я считаю, что у них нет другого выхода. Им нужен дешевый российский газ, чтобы конкурировать с Европой и Китаем, и который они получат после подписания мирного договора. Какое ваше мнение? Во-первых, японцы совершенно не готовы подписывать мирный договор без всяких условий. И это показывает практика. Вы посмотрите, какую кипучую дипломатическую деятельность развила японская дипломатия при подготовке визита премьер-министра Абе. Ведь на это даже указало наше Министерство иностранных дел. То есть у них сплошные предварительные условия, и чтобы Россия встала на колени и каялась перед Японией. И еще платила. И только тогда Япония снизойдет до какой-то там рашки и подпишет с ней договор, но только на ее условиях и с полной отдачей то, что они называют северными территориями. Но так и извините, это что за позиция? Конечно, Япония примолкла после окрика из нашего МИДа, но это не означает, что они полностью заткнулись. Но здесь есть несколько аспектов. Первое. Поведение японской дипломатии полностью неправомерно. Ни по одной позиции. Напомню, что Японии никогда не принадлежали Курилы. Они их оккупировали с 1905 по 1945 год. Никогда. Русский остров Мацмай до сих пор в юрисдикции России. И он не утвержден, что мы его передавали. Так что временное название Хоккайдо – это еще вопрос для будущей дипломатии. Но есть один момент. В 1905 году был заключен так называемый Портсмутский мир. И когда съехались туда делегации Японии и России, начались переговоры, граф Витте, который возглавлял нашу делегацию, граф Полусахалинский, которым он стал после заключения мирного договора, в нарушение указаний царя подписал этот мир на условиях японцев. Он полностью принял позицию, он изобразил, что он за какую-то справедливость, за какое-то там взаимоотношение, но когда глава японской делегации, министр иностранных дел Дзютара Камура сказал: о какой-то ты вообще какой-то справедливости, о какой-то порядочной честности ты говоришь, запомни, война перечеркивает все договоры. Вы потерпели поражение, и давайте исходить из этого. Кто потерпел поражение во Второй мировой войне? Япония. Безоговорочная капитуляция. Никаких требований при подписании договора мирного они не имеют права выставлять вообще согласно японской позиции. А они выставляют. Почему? У нас МИД так осторожненько. Ну, чего вот так Япония-то себя ведет? И так, им бы надо вот то, и им надо вот это. Почему? А здесь речь идет о декларации 1956 года, когда государственные интересы пытался предать Хрущев. И ему во многом это удалось, но не все. Суть вот этой декларации был заложен в будущее, когда будут страну рвать на части, чтобы у Японии было право требовать те территории, которые ей не принадлежат. Япония не требует себе Тайвань, который тоже вернулся в Китай по результатам Второй мировой войны, потому что знает, на Китай тявкать не стоит. Вот. А Россию можно. Почему можно, мы чуть попозже. Но суть заключается в следующем. Вот я только что говорил в фейковой политике, когда на основе фейка
выстраивается какое-то действие политическое, на которое настраиваются другие действия, и в результате образуется очень серьезная международная композиция, выдернув из-под которой фейк, можно потерпеть очень серьезный ущерб всем. Так вот, одним из таких фейковых дел являлась вот эта декларация. Дело вот в чем. Когда наш МИД аккуратненько намекнул, а он намекнул очень на серьезные последствия, разобраться в причинах вот такого нелогичного поведения Японии, но это может сделать только страна, которая проводит свою суверенную государственную политику. Так вот, когда Захарова об этом сказала, она намекнула очень серьезную вещь. Дело в том, что Япония не является самостоятельным государством. Япония не является государством вообще. Япония является территорией, оккупированной Соединенными Штатами, которая, эта территория, в политических целях представлена государством. Поэтому у нас попытались элиты, так скажем, послесталинскую элиту обмануть. И вот мы сейчас Японии пообещаем острова, пообещаем членство в ООН, за счет этого мы выдернем капитулянский договор между Японией и Соединенными Штатами. Мы на основе нашего мирного договора построим так, что Япония будет государством, и обеспечим свои восточные рубежи. Слава богу, у нас достаточно быстро одумались, и дальше декларации вот этой не пошло. Но суть-то заключается в следующем. Был создан фейк, что Япония является государством. Она включена в состав ООН. Это умолчание. Вот если мы, и вот в этом, кстати, в умолчании, и суть отсутствия нашего договора с ней. Как только мы начинаем заключать договор с Японией, мы заключаем договор с суверенной страной, тем самым мы выводим Японию из-под оккупации Соединенных Штатов этим мирным договором. Поэтому он нам интересен. Но сдавать наши территории мы никому не обязаны. И в силу вот этого дипломатического поведения Японии декларация 1956 года даже в подтверждении Путина потеряла всякий смысл. То есть Путин, да, мы готовы были на основе декларации с вами работать, но вы-то как себя ведете? Вы же не являетесь договороспособной страной. Вы, вот когда заключается договор, то заключается договор под определенное поведение, под определенное будущее взаимоотношения. А вам-то доверять нельзя. Вы же не выполняете взятых на себя обязательств. Они не выполняют на себя обязательств, потому что они оккупированная страна. На это наш МИД указал. Мы выдергиваем этот камешек, вот этот фейк. Россия обретает дальше суверенитет, а Соединенные Штаты рушатся. Но при этом создается государство Япония. Не оккупированная территория. Но это не интересно Соединенным Штатам и нашим подпиндосникам внутри России. Поэтому столько разговоров об этой декларации у нас внутри страны. Почему Япония позволяет себе вести ровно так, как она себя ведет? Почему Соединенные Штаты позволяют себя вести с нами так, ровно как они себя ведут? Да потому что они уверены, что страна по-прежнему управляема. У нас прекрасное оружие, а применить-то мы его можем. Вот давайте посмотрим, как происходит реальное управление. Мы там грозим оружием, все прочее, да? А у нас весь экономический блок управляется из Соединенных Штатов. Путин чуть-чуть заблокировал покупку макулатуры долларовой Центробанком. Улюкаев тут же выдернул живые деньги из экономики. Люди зарплаты не получили. Но Улюкаев купил доллары, которые он заскладировал. И так 9 триллионов неиспользованных остатков. А они
и пенсию, это возраст пенсионный повышают, и зарплаты сокращают. Все делают, чтобы вывести народ уже в марте на улицу, чтобы совершить государственный переворот и обрушить Россию в гражданскую войну. А они-то работают. И вот смотрите, Чубайс, которого я сегодня вспомнил, да, живет, пожалуйста, ему сколько надо денег? Миллиардами. В ничто. Сколько существует Роснано? 10 лет. За это время Сталин провел полностью индустриализацию. Что сделала Роснано за это время? Пообещала, что она будет привлекать деньги других структур негосударственных. Куда триллионы ушли долларов, которые он израсходовал? Гайдаровский форум. Что Гайдар сделал? Обрушил страну в такую нищету. Ну, правда, Чубайс считает, что все равно мало, до Руанды далеко, и это доставляет ему самые искренние душевные страдания. Но как же так вот мы все-таки не добились полного геноцида русского народа? Вот в Руанде, да, вот там вообще шикарно. А если в суровых природных условиях России, так вообще бы русских уже не осталось. Что решает Гайдаровский форум? Да Гайдаровский форум решает, как Россию экономически под предлогом развития России, Гайдар же тоже говорил, мы развиваем Россию, развиваем, обрушить в те 90-е годы, когда Россия загибалась. Вся элита, все подпиндосники на своих местах, они все работают на интересы Соединенных Штатов. И поэтому, естественно, Соединенные Штаты не верят, что Россия может что-то там им сделать. И поэтому Соединенные Штаты так легко идут на военный конфликт, ставя весь мир на грань глобальной ядерной войны. Потому что они уверены, что подпиндосники здесь, в России, сдохнут, но не допустят, чтобы хоть одна ракета полетела в Европу или в Соединенные Штаты. А почему они не допустят? А потому что они уже немножечко там прикупили. Где-нибудь на французской ривьере домик там и все прочее. Как же они допустят-то? И для подпиндосников главное вовремя из России смотаться. Но вот этого шанса им Соединенные Штаты не дадут. Потому что они прекрасно понимают, информация может уйти, и тогда внезапный удар, который уничтожит Россию, не получится. Поэтому подпиндосники должны сдохнуть в России вместе со всеми. Тем более, что нужда в них прекращается сразу, как только прекращает существовать Россия. Подпиндосники этого не понимают, и они с азартом уничтожают страну. А Соединенные Штаты ставят весь мир на грань глобальной ядерной войны из-за этого, из-за поведения наших управленческих элит, которые видят, что они все делают для того, чтобы свергнуть Путина и развязать гражданскую войну в стране. Чтобы, не дай бог, не навредить интересам Соединенных Штатов, что они все делают, чтобы только Соединенные Штаты ублажить. Вот в этой ошибке они и идут вот так вот. Да мы что хочешь, то и сделаем. А не получится. Не получится. Россия уже в другом состоянии. И вся эта подпиндосная элита, она вылетит вон из России, если она не одумается. Но если Соединенные Штаты развяжут ядерную войну, то Соединенные Штаты и подпиндосники, где бы они ни находились, просто сдохнут. А мы попадем в рай. Мы войну не собираемся начинать. Это вот подпиндосники своим поведением в России показывают Соединенным Штатам, что можно будет безнаказанно нанести ядерный удар по России. Я еще раз повторю, они не понимают, что Соединенные Штаты заинтересованы в том, чтобы эти подпиндосники, все эти Чубайсы, Кудрины, Набиуллины, Голиковы, Медведевы, кто они там, Рогозины, все сдохли здесь же, в России. Потому что лучше их убить, чем допустить утечку о том, когда будет этот ядерный удар нанесен. А тем более, зачем они им нужны будут, если России не будет? Сюда завезут негров, которые будут
здесь, в неблагоприятных для них климатических условиях, быстро израбатываться, добывая ресурсы, природные ресурсы России на поддержание американского державного статуса. Две задачи решаются. Россия ликвидирована, и проблема народонаселения, лишнее население будет утилизироваться в России за счет плохих природных условий, к которым не привыкли все выросшие в тепличных условиях. Вот поэтому-то так себя и ведут, поэтому-то Япония и считает, ну мало ли что там Путин сказал, мы же сигналы-то получаем совершенно обратные ото всех. Вы давите, давите, а мы со своей стороны поддавим. Что Япония забыла, как министр иностранных дел Козырев дважды готовил сдачу Курил. Первый раз визит сорвали, про второй я рассказывал, про Ельциновский, как он ему фильм показали, и куда ты прилетаешь. Ты назад-то отвернешься. А они смотрят по лицам, по людям, которые готовили ту сдачу Курил, японцы-то. Они с ними контачат, и те им обещают: давите, мы эту рашку сами ненавидим, мы ее сдадим. Вы нам только побольше бабок отстегивайте, чтобы я там домик где-нибудь прикупил, чтобы вовремя смотался, когда рашку начнет ядерными бомбами Соединенные Штаты зачищать. Вот поведение всех наших элит. И региональных в том числе. Вспомнить ту же олимпийскую чемпионку. Россия, это государство вам ничего не должно. А кому государство должно? Люди объединяются в государство, чтобы государство делало для них то, чего каждый человек не может сделать в отдельности хорошо или не может сделать вообще. Для этого государства. И пока у народа есть желание сохранить свою культурную идентичность, государство будет. Потому нам таких чиновников, такую элиту в результате оттепели, застоя, перестройки сформировали. Чубайс не с Марса прилетел с Кудриным. Он воспитан в советской был системе. И Чубайс откровенно ненавидит Россию и все с ней связано. Он не понимает, что в другой стране ему просто не будут. Он уже давно бы где-нибудь милостыню просил, если бы его бомжевал там, если бы его там не убили другие бомжи. А вот он хапает, уничтожает Россию, и от России же еще и деньги имеет. Так он потому это все делает, потому что он мечтает. Вот перед тем, как ядерные ракеты Соединенных Штатов полетят в Россию, он успеет улететь из России, Чубайс. Не улетит, хозяин не позволит. Со стороны МИДа ему уже намекнули? Да, со стороны МИДа, кстати, ему уже об этом намекнули. Но он же, вот понимаете, все, кто ненавидит Россию, они дебилы. Чубайс этого не понял до сих пор, потому что он дебил. Он Россию ненавидит. В этом его качество, которое поддерживается со стороны Запада. Но опять же в медицинском Да. смысле это... Клинический. А то некоторые воспринимают слово дебил в другом смысле. Нет, ни в коем случае не оскорбление. Констатация факта. Ну, это последний вопрос на сегодня. И вот встает вопрос, тогда я продолжу. Вот что мешает россионским элитам посмотреть реально на ситуацию? Защитить свои интересы, корыстные интересы, понять, что без России в мире они никто. А создание удара по России – это всего лишь способ ликвидации, в том числе и этих подпиндосников. Вот сейчас Эстония зато, хоть и журналист, но все равно будем говорить как государство. А государством никогда Эстония не было, не будет. В принципе, никогда вообще, вот от слова совсем. Вот. Есть набор характеристик, который определяет, когда государство есть, а когда его нет. Вот Эстония никогда исторически не обладала набором этих характеристик. Украина никогда не обладала набором этих характеристик. А Ватикан 800 человек обладает набором необходимых характеристик. Но это большая работа. Ладно. Значит, суть-то в чем? Вот сейчас они обратились. Вот для чего это?
а это подготовка ядерного удара по России. Дело в том, что заход НАТО на территорию постсоветского пространства, на территорию бывших советских республик, это создание предполья перед Западом, чтобы Запад был более управляем и послушен американской страновой элите в плане организации мгновенного, все поражающего ядерного удара по России. То есть, если раньше Западу говорили, вот с вашей территории только выпускаем ракеты, и к вам же прилетят, ответка, то теперь говорят, нет, вы смотрите, к вам во вторую очередь-то прилетят. Сначала-то будут вынуждены зачистить вот это предполье. То есть все, кто подписался под НАТО, Прибалтика, Польша и другие, не будем перечислять, вот, они предполье, которое будет зачищено в первую очередь. Но это как бы сказать, вот во время Великой Отечественной войны оккупанты на территории России делали такой бесчеловечный ход. Для того, чтобы разминировать поля, они выгоняли мирное население и заставляли женщин и детей тащить бороны, чтобы мины взрывались, а таким образом поля расчищались, а дальше уже оккупанты могли использовать это поле по собственному усмотрению. Вот ровно то же самое американская страновая элита сделала с новыми членами НАТО. Ровно это вы должны в первую очередь сдохнуть, чтобы люди первого сорта, вернее, даже люди второго сорта по отношению к американской страновой элите, потому что европейские элиты для них второй сорт все-таки. А это вообще непонятно. Мы непонятно кто, а это, наверное, третий сорт. Вот третий сорт должен сдохнуть, чтобы людям второго сорта была внедрена иллюзия, что они смогут выжить и служили бы американцам верно. Так вот, нет никакого будущего у подпиндосников внутри России. Нет вообще. Оно не предусматривается их хозяевами. Спасти они могут себя сами. Но для того, чтобы спасти себя, они должны обладать определенными профессиональными навыками в управлении государством, знать, как управляются сложные социальные суперсистемы, и чтобы защитить свои интересы. Такие знания даются только в одном источнике, в концепции общественной безопасности, ее составляющей достаточно общей теории управления. Но что делают подпиндосники? Они, выслуживаясь перед хозяином, стараются это загнать куда-то в экстремизм. Понимаете? Ну, конечно, экстремистская работа, какая там, сеющая ксенофобию, когда говорится, российские доктрины правдоподобны, расовые доктрины правдоподобны, как там называется эта работа, вот. Но они несостоятельны, их не должно быть. Разъясняется, научно разъясняется, почему ни расизм, ни ксенофобия не может быть дорогой в будущее. Но ведь следователи, это прокуроры и судьи находят, как запретить. Они сами себя обрекают на небытие. Но это их выбор. А народу в этих условиях остается только одно. Помнить, что спасение утопающих – дело рук самих утопающих. И поэтому не надо надеяться на россионскую элиту. Российские элиты предавали страну всегда. Все беды приходили в Россию только в результате предательства российских элит. Того, что они смотрели всегда на Запад. И ради западных интересов, ради того, чтобы стать лакеями западного хозяина, они предавали Россию. Поэтому нужно спасать себя самим. Но для того, чтобы спасать себя, нужно знать, как управляются сложные социальные суперсистемы. Эти знания изложены только в работах внутреннего предиктора СССР, опубликованных до июня 2018 года. Поэтому нужно изучать
как управляются эти системы. И на основе знания защищать интересы свои и своей семьи. Делать мир безопасным, избежать кризисов, гражданской войны и уж тем более войны мировой. У нас есть сейчас кому помогать. У нас есть реально государь России в лице Владимира Владимировича Путина. Он проводит государственную политику, и потому он государь. Государство – это система выживания народа без потери его культурной идентичности. Это надо помнить. Государство как функция – это система. Кто-то там сейчас найдет несоответствие. Флаг в руки. Функция системы имеется в виду. Помните, знание – власть. Берите эту власть в свои руки, помогайте государю России защищать интересы России, обеспечить мир в России, мир на планете Земля. Защищайте интересы свои и своей семьи. Мирного неба вам над головой. Будьте счастливы. До следующей встречи.